Который... Председатель да. областной организации партии ветеранов Афганистана Гамбердеев Рахмакович. Вы, наверное, заметили, что на старте избирательной кампании партия ветеранов Афганистана заявила о том, что она идет на выборы самостоятельно, своими силами. Но надо сказать, что нам не удалось по нескольким причинам. Первая причина – это то, что все-таки в новом законе, который парламентские партии протащили в парламенте, об избрании народа депутатов Украины, присутствует имущественный ценз, который отбросил тех, у кого недостаточно средств. Грубо говоря, политика стала э, дорогим. дорогим удовольствием. Да, она стала доступна не просто э, людям, которые готовы идти во власти, готовы работать на страну и на народ, а только тем, у кого есть деньги. Это первая причина. Вторая, это, конечно, просчеты руководства партии. Однозначно об этом нужно говорить, об этом нужно признаваться. Которая не рассчитала и своих возможностей, и того, что партии будут просто прямо мешать идти на выбор. В связи с этим мы заключили соглашение с партией Удара, котором вам тоже известно, которое с нашей стороны было исполнено полностью. Это было видно по агитационным материалам, по заявлениям. В свою очередь, партия «Удар» своих обязательств перед нами не выполнила. Не выполнила в том объеме, о котором мы договаривались. Неудивительно, что заключив соглашение с Батьевщиной, партия «Удар» оказалась в нашей роли. Батьевщина пообещав выполнить Обязательства, которые были даны, их не выполнила Вот такая цепочка наводит на мысль о том, что сегодняшняя политика и сегодняшняя политическая борьба, борьба является абсолютно нечестной. Мы этих принципов не исповедуем. Мы являемся той третьей силой, которая исповедует честность, порядочность. И потому мы, невзирая на то, что нас пытались подкупить, уговорить сломать каким-то образом другим, помешать этим нам. Мы заявляем то, что наш кандидат идет на этих выборах до конца и сниматься ни в чью пользу не будет. Я бы хотел сказать о том, что нам объединять свои... Ресурсы, капиталы не приходилось, потому что и ни ресурсов, ни капиталов, кроме человеческих, кроме афганского боевого братства у нас не было. И то, что мы партия народа, то, что мы партия государственного строительства, мы хотим это доказать на примере э, того, что наш кандидат не будет петлять не будет пристраиваться, подстраиваться. Задачи выполнить те наказы, которые дали ему ветераны Афганистана, участники боевых действий Украины и Житомирской области, ну и все люди, которые верят людям в погонах, которые могут доверить свою судьбу. Людям, которые умели защитить интересы Родины в далеком зарубежье и в настоящее время.